что это вы тут делаете? Здравствуйте. Здравствуйте. А шаблон отсюда начинается уширение. А ну на, шаблон пойду. Принеси шаблон. А я А где у он? меня есть палочка. Вить, есть. где он, скажи? Проще было сказать мне, я бы сбегал. Вот. Здесь вот надо, да? Витами тут надо пешком. Вот тут. Вот ну там надо тут поставить, дверцу. Это Мне ничего. А Да ключи как? есть. Ключи есть. Зачем? Ну сквозную ставить. У меня ключ есть на золотой, на всех ключи поставил. Кувалда есть. Ой. Два. Вот, смотрите. Больше, а тут вот все, видишь? Обалдеть. Оно, по-моему, здесь везде шире. А вот тут черная сталь. Понятно? Понятно. Понятно, что ничего не понятно. Давай, застой, что ты стоишь? Подожди. Ставь команда, подожди. Что там? Где стоит на рельсе, видишь? Ага. Отходит. А? Колопались, видишь, как разбегается здесь. Видишь? Того стоит на рельсе, видишь, уже отходят здесь. Нет. Не идет. Я вроде нет. А та что на это отошла? Вот это раз, ну Стал, стал, стал. Олег, соединяй. Кидай эту хуйню. Ешь, девочка, вот это и вот это. И закручивай. Слушай, это там... Неужели одной? Конечно, одна не станет, надо еще там ставить. Что еще долбать? Давай еще буду долбать. Так, ты смотри, сколько крутить. Там крутить, не перекрутить, мне кажется. Ой, прости, дорогая, видно случайно. Не, пока нет. Давай. Антон, дай ключ 24, 27, есть такой, а? Сюда еще, Стрижка только начата.
надо, Миш. Сейчас Подожди это. Олег, ну стоит. Связка есть. Сейчас. Вот, дай. Что? Лопату дай. Нет, если Юрка будет звонить, пускай. А у нас есть топор? А? Что? Топор есть там? Сейчас посмотрю, С по-моему, не главным было. пультом вот тут где это, где? Понял. Сейчас гляну. Нашел, есть. Ведь ты ее раскручиваешь. Раскручивает, да. Вот это вот. Побери. Все, подтягивай, Давид. Сейчас тут стянем. Витя, а что ты мне звонишь? Он не взял с собой телефон. Да не делай телефон, да. Алло, алло. Кому? Тебе что ли? Полностью, Вик. Слушай, это идет. Это стоит, а это идет. Поменьше, чем было. Топора, Миша. А мы меряем. А ну попробуй, Олег, подкрути, пойди. Подтягивай. А? Я тянул. Да ну и что, подходит там оно тебе? Ну надо померить. Она туго идет. Ну, конечно. Что, понял? А что, сейчас мы провезут сейчас? А? Мне кажется, они пока привезут, мы до Ишачьей Пасхи мы здесь стоять будем. Кувалду вынести? А, ну что, здесь связка? Ну, Как дальше? Ближе к тепловозу едет. Пошла, Олег. А? Хватит, Олег. Это вот это, драйвер, понял? Сука.
драйвер. Костян, не надо даже, там не зацепится, пускай, Вся Россия на полностью, на пенечках и держит. Говнюет палку. Не доехал до того места, где... одну сторону. Одну сторону так. Вон, десятка вот там спала на столе. Видишь? Вон сзади, видишь, вот тут. Там лучше это. Шторки открыл, температура, я не знаю как. Где вот сюда? Давай я вступ. Что-то ты так, я не вступ. Все, Миш, хватит. Миш, хватит. С другой стороны. Сейчас ты не поедешь. Что ты? Сейчас где-то поедешь, надо вас вперед.
Он наш? Наш. А Он то, наш. а то если ничейный, то наш. Все, сделали, отремонтировали.